И всем привет, с вами Серж, и мы сегодня с вами будем проходить первую дусочку Fallout 4 Automatron. Я надеюсь, я все-таки починил, но я тестировал. Я вроде получилось поговорить с роботом, это ладно. Но это я, конечно, не заходил специально, чтобы можно было начать ее. И тут такая, конечно, ситуация. В лице вот этого чуть зверя, блин. Который не мешает! Иди, зараза. Уйди нахер. Ты тоже уйди нахер. Блин, я преследую, иди нахер. Блин, я устал. Зараза. Мне так немного патриков не хватит. Нет, я устал. Иди, сволочь, иди. На тебе, под печени. Зараза. И чё хоть из него выпало? Мяско, ладно, мяско, возьму лапку, шкурку. Он миску сожрал, вот мразь, а. Ладно, с ним разобрались. Теперь у нас Automatron. Так, послушайте сигнал бедствия, да? Кирик, вот там бьешь же. We're just east of Watts Consumer Electronics. If anyone in the vicinity can come help, now's the time. Ada, loop this message. Yes, sir. Кстати, Кири немного переодел, вообще выглядит. Что-то шьем, да? О, крышечки. Ну-ка, милашка. Так, а у меня патриков ни хрена, да? О, снайперка. Повоюем. Нахрен. Так, отключим. Ага, найти караван. Ну, как раз недалеко мы. Надеюсь, сейчас супер гладко. Блин, я устал. Вот махач. Так. Я кого-то вырубил? Нет. Он чинится! Мразь! А, я вообще наношу урон или нет? Так, это вообще не попал. Ладно. Кюри, давай. Это ты можешь. Блин, попадаю. У меня скоро патрик кончится. Заряд плазмы, блин. Минус. Он горит. Поджег его. И он вроде последний должен остаться. Во! Все хорошо. В прошлый раз как-то не очень получилось. Мне нужно поговорить с роботом. Well. Are you okay?
Physically, the damage is minor, but I am registering sadness and anger at the loss of my friends. It may sound strange coming from a robot, but they were my family. Again, I thank you for your efforts. I know they would have thanked you as well. Так что за робот не стоит благодарности, похоже, повезло, я сожалею о потере. Будем спрашивать, конечно, первый вопрос. Первый вопрос к четвертому. My name is Ada. This was the third time we've been attacked by robots like these. Even with the weapon and detection upgrades Jackson gave me, I was unable to defend them. Кто такой Джексон? Who's Jackson? Jackson was the leader of this caravan. He had a great mind for technology. In many ways, he is my creator. He installed all my current upgrades. Unfortunately, they were not enough to protect them from the robots. Так, я лучше, наверное, не какие-то причины на вас нападать. Повезло, расскажи мне про этих роботов. Tell me about these robots. They roam the Commonwealth and claim to be restoring order. We've seen them fighting raiders, but they've also attacked innocents, settlers, merchants, and caravans like ours. We knew we ran the risk of encountering more of these hostile robots if we stayed in the Commonwealth. If only we had made the decision to leave. Так, почему же вы остались? Что сделано, то не вертишь, прошлое не изменить. Да, и вам пришлось за это заплатить. Так, ты не могла это предвидеть. So why did you end up staying? Our caravan specialized in mechanical repairs and trade. The Commonwealth has an abundance of salvage that would benefit our business. It was a calculated risk. You couldn't have known something like this would happen. The probability of attack was high. I should have forced our departure. In recompense, I will seek justice for my friends and stop these robots from causing further harm. It's time to uncover the source and confront their leader, the Mechanist. Кто такой? Who's the Mechanist? The only information I have comes from the iBot broadcasts. The false claims of peace and justice. The only certainty is that these robots bring only death. You have shown willingness to aid others. I ask that you please assist me in stopping this Mechanist. In return, I can give you the schematics to build your own robot workbench, so you have additional resources in this undertaking. Что за верстак? What's a robot workbench? The robot workbench will allow you to create and modify your own robots, given enough resources. Вам поможем. I'll do it. I wish I had the proper vocal registry to express my gratitude. Now, we last saw a group of the Mechanist robots at the General Atomics factory. You may find information there that will lead us to the Mechanist. I will follow and assist with your permission. Да, придется идти с ней. Придется кюри... General Atomics has valuable salvage. Нам отправить. Chances are high, the robots are still there. Кюри. Синчари. Все, кюри у нас ходит. Ладно. Так, он может полутать мы этих людей. Ник Зои. Оклей. Шестеренки. То, картридж какой-то. Надо пощупать. А, вот Джексон их. Главный, который не выжил. Так, предохранители, патрики. Ладно, извини, тоже возьмем. Супер вес у меня. Так, я роботов тоже полутать, там у них по-любому. Что-нибудь будет интересное. Топливо. Нафиг мне топливо. Сталь, да сталь там легко раздобыть. О, ремонтный набор. Ну, короче, можно чинить роботов. Это неплохо. О, лазер усиленный конденсатор. Ладно, возьмем. Так, я рвал гаеч. Ладно, хотел взять гаечный ключ, но ладно. Алюминька. Чё-то с ней. Так, осмотреть завод General Atomics. Так, где он? Так, это Прогресс Престон у нас. Ага.
вот он, да? Она нам должна была дать чертежик. Какого-то здания, там не помню, как называется-то. Будем апгрейдить аддон. Заодно и нафиг сдам прессу на задание. Не помню, что какое это было. Я, кстати, посидел, починил еще парочку персонажей, которые являются Дезимона, Шонсинт и Том. Они до сих пор думают, что я на критической массе. Ну, знаю, критическая масса. Хотя мне зачитали это задание. А там, кажется, какие... А, нет, вот оно, может, другое. А. Ладно, там построим. Вот. Они нужны на критической массе на том задании. Хотя вам выполнили, засчитали это задание. А по стадиям я смотрел через консольные команды, что ни хрена, блин. Сейчас как бы еще раз вводите консольные команды. Наполнение этих стадий. И мне, кстати, засчитали их и ну, как бы все. Уже чувочку получил, хотя я не помню, получил то чувку или нет. Так. Что я хотел? Да, построить. Особое. Бля, у нас воды нету. Во. Верстак для роботов. Все. Так, у нас нет воды, а значит там все генераторы сдохли. Да? Походу как всегда. Надо посмотреть. Чинить, блин. Чего они ломаются так часто, а? Я вроде детальки собираю на апгрейд оружия экипировки, а, блин, просто тратится на починку генераторов. Еще и счастье падает, блин. По-любому еще эти сломались, да? А, нет, работают. Ладно. Ладно, не буду отвлекаться этим, как-нибудь займусь потом. Чем мне нужно? Посмотрим, что можем мы поставить сейчас на аду. Хотя, мне кажется, вообще ничего. Потому что мы только с ней встретились. А, всего брони нельзя, блин. Почему много здесь нельзя выполнить силу брони? Так, Адам. Что у нас стоит? Точно, здесь тоже топовая стоит, заводская броня. Укрепленная заводская броня. Да, вроде собираешь себя, я сейчас буду детальки, сейчас будешь работать на робота, блин. А, здесь уже стоит у нее. Модуль взломщика, можно под программу взлома замков. Во, пусть модуль хакера, вот модуль хакера по-любому поставить нам. А то... Бывает так паду даже взломать терминал. Взломать двери полегче. А вот терминал бывает, по-моему, можем... мучаешься. Клешня у них тут стоит, тиски. Автоматический лазер. Шишки баб. Да, на кебабку мы сейчас пустили, да?
Центральная заводская грузоболья. Кстати, вес добавляет. Можно взять. Пока ставим вам броню. Краска еще. Сине-зеленая. Блин, кстати, тут у нас же Кири должна быть. У него как раз таки осталось кое-каких моих пушек, которые я хотел бы забрать. Это Гэтлинг лазер и, скорее всего, как его там, Гаусс. Да, Гаусс. Поэтому Кири нужно будет найти. Кири, выходи. Так, это у нас Пайпер. А Кюри я не вижу. Иди, Кюри. Кюри, выходи. Можно здесь? Нет, не она. Ладно, потом один. Кстати, у меня здесь какие-то детальки валяются, которые я могу себе забрать. Зажигалка, конец, конец тяжелый, ну ладно. Швабра, гиротекстиль, ладно, пойдет. Болты бывают очень нужны. Кристалл, проводка, ну то ладно, это оставим. Так. Ада, иди сюда. Что мне такого тяжелого, что вы можете отдать? Что я не использую? Вот форму охотника могу тебе отдать нафиг. Халат бери. Военная форма. Кстати, я не знаю. Я же не поставил, да? Блин. Вот на эту, и у меня тут стоит. Оказывается, броня. Я не поставил, как я мог, а? Так, рука убийцы, да? Так, беру карманы нафиг. О. И сами сюда. И еще браться стали. Вот и все. Может, не один справитесь? Верстак сплавлю нафиг. Вот. Так, оружие. А, не, я карабин Гаусса забрал все-таки у нее. Это хорошо. У нас не остался только Гэтлинг, по сути. Ладно. Здорово, Дэн. Так. Как я вообще потерялся? О, нам сюда. Как раз таки недалеко, пивоварник Винет. Верстак для роботов позволяет создавать самые разные роботы, в том числе и комбинации неодобренный General Atomics International и Робко. Ну давай ты всякую вундервафлю тут можешь создать. Ты, Дэн, кстати, купил себе винду-то? Так, надо чуть подальше, да?
И патоков ни хрена, блин. Тут что-нибудь есть? Нет, вроде пусто. О, ада, иди сюда. Так, что можете сплавить-то? Давай пока тебе радио отдадим. Сейчас сравниваю редакцию про Enterprise решек сравнивать. Ну, Enterprise тебе сказал, это боже до предприятий. Хотя там, может, да, нет функций, которые есть в Pro версии. Так, не, властелин я отдам. Вот лучше властелин. Бесконечный боезапас. Я, кстати, не в городе, но будет апгрейдить ее нафиг. Не, еще веса не хватает, блин, а? Что можешь еще дать? Не, газомет это хорошая вещь, я хочу себе стать. Напалм, бушидро. На, пока вот так. Так, карабин Гаусса. Тебе на 0 поставим, вон, на 0. И безграничный потенциал. Сюда, все. Не понял. Карабин Гаусса стоит на 0, да? Офигенно, у меня стиматор исплывет. Вот сволочь, а. Вот вручную. Странно, где враги, а? Вроде мутанты должны быть, судя по всему. Но их не вижу нифига. Во, нам сюда. Я тогда решил взять все-таки лицензию. О, уже там кто-то ждет нас. Ручка. Я пипи лицензию. На. Да, с такой пушкой на дальней дистанции воевать. Я промазал. Ада, живи. Что, Матрон, левая рука. Во, новая унификация доступна. Штурмотрон корпус. А, значит, там механиста. Схема. А, ты там ныкаешься. Блин. Какого хера? Че он стреляет там? Адам, живи, блин. Больно бьет. Я ни разу такого ультработа не поролся. Кухига. Иди сюда. Не, на другую рожу нахер. Особый комплект, гвоздомет.
не очень вот. Давайте ракетницу его. Жахнем. На. Как ты такое? А, перезарядочка. На сколько творит его ниш, что давать даже 200 рублей жаба душит. На, мразь. Ни хрена вообще взорвался. Так, что тут твари было? Калибр. 10-й. Передняя сильная броня. Я хочу оружие его такое, блин. На роб посидеть. Чё? Стая набивная броня бегуна. Это странно же выглядит. Ну ладно, так для коллекции. А, где у нас? ЗМПК гранатомет подствольный. Так, ему рабомозг корпус. А, кофейная чашка. О. По-любому что-то интересное есть. Пусто, термикал, часы, для болтов хотя бы, изолента, терминал. Ну это ничего нет оказалось. Обманули. Вот нафига я собираю техническую документацию, если мне ее некому вообще сдавать. О! Yes. Журнальчик. Энергетическое оружие наносит 5% больше критического урона. Очень хорошо. Вот все предлагаю взять, а? А куда положить некуда? Ага, я понял, что здесь нет выхода. Ладно. Так, этих я уже полутал. Все предлагает не взять, а? А, тут закрыто. А почему? Хотя я посмотрю, там ничего и нет. Чтобы не пригодилось. О, Ада, твое здание. Хоть и легкий, но она восьмой быстрее взломает, чем я. Если тупить не будет. Да, ну. Чем ты голову долбалась? Никого не вижу, это очень странно. О, уже ждут, блин, поджидая. А ну и кстати. Блин, мне отсюда так сложно попасть в него. Эть, понял. А, перезарядочка. Я через него что-ли стреляю? На, гори. Ты что, сдохло что ли? Ай! Припасы кончились. Где? Как
Не понял. Бесконечный потенциал, стреляю. Не можешь стрелять? Бесконечный боезапас. Че за херня? Какой ужас. Ладно. Пулемет. На, минус руку. Голос штурма трона. Слепо, какого фига бесконечный потенциал не может стрелять по патронам? У него бесконечный боезапас. Ага, мне на ту сторону, я что-то не хочу туда идти. Там, по-моему, будет боль, страдания. Патрики. Блин, какой-то перевес, а. О, алюминка. Гаечный ключ, чьи-то клей, ладно. Клей нужен. Ну, сколько лута, блин, а? А место ни хрена, ну, что это такое? Во! Вот зараза меня там ждут. Не, я к вам еще не пойду. Я вас боюсь. Может, пока полутаю тут. Сейф! Кошелек, конечно, там ничего путного не будет. А, не смотри-ка. Крышечки. Ладно, за лент. Ну ладно, еще это возьму. А, здорово. Rose Game World. Крутая пушка. Ну, это мод. Бля, она уже с кем стреляет. Стреляется. Вот не можешь подождать, а? Гребный перевес, а? О, я лучше отсюда не поставлю. Так, у меня же гранаты есть. Плазменный, дай плазменный. Покидаем. На мразь. Ааа! Какой херой? На, лови. Ладно. За тебя скучный. Так, хер ли там катаешься? Ладно, я кот убил. Лови. Так. Иди нафиг. Тоже иди нафиг. Пылесос на... На тебе по голове, на. Мразь. Блин, надо автоматически сделать, а? Фух. А ты как ты здесь оказалась? Блин, ну радиация. Так, вот набор сталь. Сталь, нафига и так. О, тут что-то неясно. О-о-о-о. Наборчик, блин. На все случаи жизни. Создание брони. Так, устройство механиста.
забираем. По-любому, пес надо ставить. Протектрон на передней сильной броне. Ладно. Да, так, тебе уже приходилось видеть этот робот с таким мозгом. Да, у него вот эта интересная штука, только этот хлам. На нем было это странное устройство. Хм. Вот я не еду. Давай поставим. Телепортируется Сенчуари. Постой, так для роботов, кстати, его построил. Да, давай за дело. Знаешь, я верстак построил раньше, чем нужно было, но это ладно, это мелочь. Так, канистр, нафиг ее. Пойдем что обратно. Можно ставить пеленгатор. Я не знаю почему, но бесконечный потенциал мне не хочет стрелять бесконечными патронами. Сволочь. Ну, посмотри, почему не хочет стрелять он. Ну, пулемет, который я подобрал, да, он неплох, но он одиночно стреляет. Я хочу все-таки автоматически, чтобы... И опять у нас перевес, и опять что-то надо сплавить. Даже не знаю, что. Галас, а что-то как снайперку использовать на дальних дистанциях? Так, а тут что можно разведать? Блин. Блин, а там осталось, ладно. А, рыбный зов четырехлистник. Офигенное название. Я тоже ее так назову, да? Так, перемещаемся. Мы, кстати, много деталей набрали с робота, может какие-нибудь поставить. Если еще детали у нас будут для этого. Не детали, а компоненты. Вроде было утро, светло, прошло как темень. Блин, опять погода портится. Какого фига? А, да есть это. Так, особая модификация. Пеленгатор. Вот он. Голова.
что мы тронем лазер. А, эксперт по роботехнике мне теперь нужен. Можно сразу учить эксперта по робототехнике? Мне что не нравится погода, блин, что с радиацией? Может поспим? Я хочу утро, светло. Вот пришел ужасная какая-то погода. Так быстро, так просто пару часиков. О, песик. А, он и Кири, кстати, ходит. У тебя же Кири, мой гэтлинг есть, Иисус. Кири. Отдам ему гэтлинг. Да. А, с удовольствием. Сон и плазменный есть. Последний суд, вот. Я тебе заберу последний суд. Пошли, я дальше тебя апгрейдим. Вообще хоть погода нормальная. Светает. Так, эксперт по робототехнике, да? А где его искать-то? Я забыл даже. Так, это наука у нас, я открыл стоповая. Вот. Знамо роботов, что включать их и запускать программу самоуничтожения. Во, прикольно. Интеллект 8. У меня, кстати, есть интеллект 8 дальше? Да, куда есть. Осталось ждать следующий уровень. Еще не все барахло собрал? Конечно, нет. Так, голова, корпус. Работа мозга, блин, какой ужас. Не, я такой даже еще не поставил бы. Передняя усиленная броня. Электрическая. Гидравлическая броня. Японский ты городовой. Задняя заводская усиленная электрическая гидравлическая. Просто ужас. Вроде и посильнее, но, блин, веса меньше. Давай такую поставим тебе. А, и за эту же электрическую. О! Собирай. Видишь, собирай, блин. Так, получается, теперь находишься рядом союзников. Стоит цели, радиационные катушки. Ищу тебя, блин. Стол с поля. Ладно, потом посмотрим. Левая рука. Электрическая броня, левая рука. Шутя, блин. Получается, прям обычный электрический урон. Электрический урон. Да еще фиг его знает. А что у нас на правой руке? А, у нас вообще есть охотника, блин. Такая перекачанная рука, блин. Если убрать, то сразу минус 80, блин, к весу. Это не очень-то хорошо, конечно.
А, лазер автомат, кстати. Лазер автомат будет лучше же по-любому, да? Или такой авт. А, вот еще автоматический лазер есть. Рассеянный лазер. Блин, много чего можешь поставить? Шишки баб, конечно, вообще поставил бы шишки баб. Не, ну это рассеянный будет лучше. Ноги. Ног у меня других пока нет. Тыская броня левой ноги. О, квест супер можно добавить, да? А, мы КБ уже добавили? А. Вот и право теперь. Все. Голова. Добавление головного лазера. Ближняя дистанция боя, низкая точность. Вообще пофигу. Все делаем. Блин, на гидролизку не хватает мне деталей, которые это сделаем. Все. По максимуму апгрейдить нашего робота. Что у нас он такой кошерный теперь. А че ноги-то разные? Не понял. А я усиленно поставил просто, блин. Я не хочу ни клея, ни резины. Ладно. Потом в следующий раз опередим. Это же очень хорошо. Как думаешь, механик знает, что мы копаемся в этом пеленгаторе, чего знает, что мы зашли в тупик, значит, это было зря, но для начала неплохо. And prevent any unintended commands the signal may issue. Unfortunately, one of that will help us return the signal source. It's a good start, at least. Absolutely. With some additional assistance, I should be able to decrypt the signal. Папе это понравилось. Папе даже не рядом со мной. Unfortunately, I'm detecting another robo-brain in the Commonwealth that's receiving the same signal. Finally, we have an advantage. Perhaps, but it isn't quite that simple. The encryption on the source signal is complex. Я пришел. Молодец. Еще два пеленгатора, если могу добыть, пойдем в ключи. И куда пойдем? Так, и куда меня отправляет она по заданию? Второй пеленгатор. Ни хрена себе, куда отправляет. Ну, почти, ну, кстати, рядом же. Так, я хотел посмотреть апгрейд на пулемет. Это бабушка наркоманка. Так, где он? Вот. Семиавтоматик. Автоматик 5-миллиметровый. У меня клей не хватает, я понял. Ладно. А, что мне еще? Мне даже не хватает. Навыка, блин. Так, кстати, на галс можно поставить прицел, да? Галс-калимат средний, длинный. Странно, кстати, выглядит на нем. О, у меня вот тут от него прицелы. А поколения ни хрена нету.
Тьфу, насадка, блин. Вот я сейчас все там, все, что. Все компоненты трачу я на робота, блин. Ничего не особенно для себя любимого. Так, а где последний суд? Вот. Даже мне не топовый. Ладно. Look alive. Так, давайте пока тебе дадим что-нибудь. Гаусс. Ну, если на дальней дистанции последний суд, давай. Пока тебе отдам. Напалм большой, взрывать освободитель. А, это я нашел, кстати, пока тут ходил, я нашел третью уже модификацию. Ватс 3000, блин. Одна сейчас у нас у Кюри. Две у меня. Шанс прыгать в конечность, блин. Не, я, кстати, могу Пайпер отдать. Пайпер. Пайпер, иди сюда. Ну где она? Нифига на шустро ходит. Пайпер, ты где? Где она прячется? Ладно. Тогда на вооружение верстак пока сплавлю ее. Вот. Так, и нам сейчас нужно будет идти. Опять практически то же место. Нахера уходили тогда? Непонятно. Так, где уж что появится? А, домашний Водехар. Хестер, блин. Это Яги нашел броню топовую. А, давай отсюда. Так, что у нас получается? Отбываем второй пеленгатор, да? Сейчас буду куда отправить нас? Жек и Кэб, это насчет артефакта. Ладно, у меня тут топка улетела. Это мелочь. Блин, кто-то что-то взрывает. Походу я иду в гущу событий опять. Не очень нравится, скорее всего. Где мы снайпер? О, я уже вижу, блин. Что я перешел по адресу, блин. На. Оп, дальше. А, это же моя, да, блин, я чё, пугаюсь уже. Да он опять стреляет с этим пушек, блин. Молодец, Ада, сжигай их. Блин, патриков нифига. Окружает! Убивает! Блин, больно. Я, по-моему, глазям вообще пофигу.
давай. На тебе сока. Блин. Нафиг хрен с точки стоял. Сдохни, дрянь. Все? Или еще кто-то будет, а? По одному быстро, блин. Так, где у нас сада? О! Тут я получу какую-то еще модификацию. Тут вроде еще какой-то робот был, он что, он смотался что ли, а? Получается так. Был пес, собачатина. Я хочу по собачатинке, да? Кто где стреляет? А, это вот как раз нас ездит. Наш друг. Иди сюда. А, да, у нас он тут стоит, ждет. Поджидай. Ни хрена, он в дом залез. Читер, что ли? Хер ли ты там прячешься? А, и что было-то? Да-да, добей его. Ладно, я добил. Пеленгатор. И опять мне не дали мне его пушки, блин. Вот какие-то гусеницы вот дали, а вот пушку нормально нет. Тело роботопони лютик, нормально. О, журнальчик. Критический удар без оружия, холодное оружие, 5% больше урона. Так, давай поговорим с тобой. Yes, sir. Here you go, Ada. One slightly dented, but still functional radar beacon. This will do nicely, and with any luck, it'll help us trace the mechanist's signal. Don't worry. I'm sure it'll do the trick. I certainly hope so. I'm going to begin my decryption routine, but it could take a while. In the meantime, I've picked up another RoboBrain beacon signal. It should be the last one you'll need to collect. Давай. Good work, Ada. Thank you. If my calculations are correct, the signal is coming from... Oh, this isn't good. Location confirmed. The RoboBrain is at Fort Hagen satellite. Спутник антенны базы Fort Hagen. Which means it's in the hands of the Rust Devils. Ржавое дело. Allow me to explain. My old caravan encountered them once while crossing the river into the city. The Rust Devils are a group of ruthless raiders who utilize robots for their nefarious practices. They scour the Commonwealth looking for my kind. What they can't capture and reprogram, they strip for spare parts. I realize they pose a greater threat to me than you. I just want you to be well informed. That being said, despite what lies ahead, I can easily continue to decrypt the signal as we proceed. So shall we be on our way? Давай так. Форт Хаген. Это у нас где-то с другой стороны, да? Вот он. Я помню, что я здесь уже был. Да без разницы, сюда телепортируемся. Не поздно, ну, как сказать, на начало точно. Вот так еще, может быть, где-то чуть больше половины осталось тут.
проходить. Вот, по первую DLC-шку. Я понял, она, по-моему, коротенькая. Но интересно. Так. Где у меня Гаусс? Да не переживай что-то. Ага, вот нам туда. Ладно. Плохо же деталек нет, у меня не была бы оптика. Теперь так без оптики просто Гауссом стрелять. Тихо, тихо. На. Место помощник разрушитель. А, иди сюда тоже. Это не упал. На. А, да, давай. На кулаках? Нет. Я не попал. Как... ну куда он покатился? Я хочу залутать его. Бля, одни роботы опять, а? Не, газ что-то пока не очень у меня. А вот я можешь быстрее. Это что такое, турель с пулеметом? Чем какая турель с пулеметом, не понял. Давай, сжигай его, красавец. Молодец. Вот еще модификация доступна. Легендарный ржавый дьявол. Ты что ли? Где дрянь? Блин, с таким прицелом я вообще ничего не вижу. Оно. А, вот только, иди сюда. Блин, как упасть. А чё не могу упасть с него? Да, тоже сожгла его нафиг. Нифига себе, два пацана, ни одного. Что из себя выпадет, а? Ну-ка, иди сюда. Больно бьет. Сжигай его нафиг. Сколько лет ты играл в Fallout на неделю? Ну, если так смотреть, то с декабря месяца просто засел в него. А и сойди. А, да ты чё, блин? Срочно. Оживай, блин. Я один не справлюсь. Не, короче, у меня лазер тут говно, я заменю его нафиг. О, поздравляю, ну никак поздно начать играть в эту игру, в эту чудесную игру. Третий меня не зашел, а четвертый мне как-то больше понравился. Сюда иди, а. Что такое потное? Очень цветочки бы собрать, да? Так, что у него улетело? Что у него урон от животных? Не очень так, для коллекции. Для коллекции легендарных всяких.
Нифига себе. Броня роботов тяжелая. Еще весит ноль. Не понял. Только нифига не ноль весит. Так, так пока тебе дам, что ли, тут броню. Что-то я первый раз такую даже вижу. Броня роботов. А, это моя легендарная, вот броня. Все. Все вроде дал. Тут вроде еще был человек. А я на какую ногу себе собрал броню? А, да иди сюда. Как сказать, просто не убиваем для врагов. А, вот это тут сложно. Мужчина, хорошую броню. Okay. Качай перки какие-нибудь, я, конечно, не помню. Меня же он здесь тоже убивает. Нет такого средства, что тебя не убивали. Кроме как хорошей защиты. Так, у меня появится для левой ноги броня роботов, да, есть? А у него как раз для правой валялась, да? Да. Ну чтоб комплектик у меня был. А чё, как без комплекта-то, а? Под ногой посмотрю эту броню, я ни разу даже не трогал ее. Я постоянно сижу на одной и той же, блин. А от модифицированной брони я вообще буду избавляться. Так, что тут есть у нас? Я хочу препараты взять. Сейчас, конечно, игрушка, ну ладно. Хорош, у них тут атмосфера, блин. Роботы. С черепами. Так, верстак. Ладно. Пойдем внутрь. А здесь что-то тогда? Я не мог найти хоть на силу броню. Ну, по... Как его? По сюжету, точно, тебе дадут, если добраться стали, тебе дадут броню. Т-60. Вот это я вообще случайно нашел. Вот я, конечно, схожу сейчас в топовой броне X01. Вот могу даже показать тебе, если хочешь. Вот. Вот, она здесь была у меня. Военный блокпост Южного Бостона. Ну все, Сезам, откройся. Пойдем внутрь. Тирово мозг. Минус ядерный блок. Отлично. Пепельницы. Ну, короче, все будем собирать, весь мусор. И так весь этот мусор трачу на апгрейд робота сейчас. О, полушечка, иди ты нафиг. А то он стыд. Ждет. Какой хер? Кто же меня стреляет? Блин, тут закрыто. Ладно. Так, обзарядили. Вышла какая-то фигня, но я не знаю.
Ты обгорел учебник, нафиг не. Тихо. Ждут, поджидаю. Блин, патриков нихрена. Эть, да, танкуй. А, я не то упал. Патрики, мистер Плоч, перенев военная шипастая броня. Ладно, у меня, по-моему, есть такая, да? О, еще легендарный, иди сюда. На, покупал тебе. Да, сжигай его. Молодец. Просто и превратил в пыль. Ой, я, кстати, что-то выполнил. А, он еще в броне синтов? 30% шанс поджечь атакующих в ближнем бою раз в 20 секунд. Соберем, конечно. Бегом на перевеса. Ада. Дубка. Ну куда ты бежишь, а? Так, давайте отдам. О, баги с текстурками. О, это я помню еще, когда там проходил сам в этом месте. Тихо. Я мешаю тебе играть, да не особо. Это все лучше, чем просто проходить и молчать. Блин. О, какой лешевый! Иди ты нахер! На! Блин, не попал что ли? Оп! Минус голова. Блин, с типом будет посложнее, да? Два, иди, сжигай их. Не, не тут. Снайперку убрал. На! Так, ну, в округе больше не осталось врагов, так. Я вообще по ванту за ленту сядь сюда. Пряжу. Все, забираем. Кстати, может, здесь броню еще обгородить, но ладно. Потом как-нибудь. Канистр, да, я канистр еще возьму. Алими не пригодится. Нифига никто патронов, а? Да, блин, надо, пусти меня, а. Так, жига. Ладно, еще электросхему возьмем военную. Хватка. Еще канистра. Это не нужно мне. Так, куда нам? Сюда, да? Очень сложно. Блин. Ну. Да. Ну, рядом же, а. Во. Опять вверх. О! Еще броня. Кстати, у меня есть такого не было. Видать, если я нашел я аж такую броню, то это то вот такого именно типа будет попадаться чаще уж. У меня в прошлый раз, по-моему, вообще другая броня здесь была. Ну ладно. Снова это МК-3, у меня, по-моему, вообще МК-6. Почти все, кроме шлема. Шлем у меня вообще МК-5.
Может, от прохождения будет зависеть, потому что, видишь, я вот как-то вот напоролся опять. Камера. Блин, там радиация. Зараза. Все берем. Все, что может пригодиться для апгрейда. Вот клей нужен, клей вот быстро уходит. Блин, тут уж кто-то полутал. Ладно. Кстет. Ну! Зашибись, я здесь не запрыгну. А, тут лестница есть. Дурак. А, да иди сюда, блин, я сейчас сплавлю тебе. Так, ангар в блокировке. Давай, ничего не заблокировано. Вот там мне не нравится. Так, что тебе можно дать? Гвоздомет. А, дробовик нужен. Скажи, потенциал, который, блин, нифига не стреляет, не бесконечный. Напалм. Блин, не особо пользуюсь этим. Он ближе боевого слова только. Офига, блин, тут тема это, блин. А что, прям поклоняется, что ли? Я не понял. Верстак. Вот, ладно. Сейчас бы еще мешочек цемента бы взять, да? А, вот. Знаешь, я хочу походить. А там чего валяется, ну-ка? По-моему, ракетница, да? 5 верстак. А. И крышка мины, блин. Офиген. Ну, пускай столько у меня есть. Вот ракеты можно взять. У меня ракет мало. Иди нафиг. Не знаю, его почему-то оставили в живых, но он придет как бы послание механиста. Да ну нафиг. Вторая запись. Биометрический сканер. Вот чудо клей. Клей нужен. Что, поговорим? Сейчас возьму ржавое одеяло. Сарказм, ладно, будем пропускать. Готовь скрыть тебя и забрать твой пеленгатор. Разыскай пеленгатор. Да, откуда знаешь? Then perhaps we can help each other with our respective credentials. Чем же? How could I possibly help you? Willing to listen. How surprising. I'll take that as a gesture of good faith as I describe our potential bargain. Now, how can I put this as simple as possible so someone at your processing space can understand? In order to find the mechanist, you're going to need more than just my radar beacon. Ну, базу. I'm willing to provide said access,
But you'll have to fulfill two simple conditions. One, you need to get me as far away as you can from these lunatics. And two, find my body. Once both conditions are satisfied, новое тело несложнее построить. Просто бомжа сказать, тело создадим и все. Even though there's a human brain floating in a biogel inside my head, I'm still bound by my original programming. It pains me to admit it, but one of my directives is запрещать не лгать, нифига себе. Ever. So, while I'm not the most charming robot you've ever encountered, the last thing I'm going to do is violate an agreement we made. Now that we have that out of the way, do we have a deal? Decision? Once we're at our destination, I'll happily relinquish my radar beacon as a gesture of good faith. Now, I strongly suggest you stop loitering in the middle of a hostile location and get us both out of here at once. Mm-hmm. Блин. Тема ракетится, иди сюда. А Хавлин, что за Хавлин? Он меня сжигает, иди нахрен! Иди нахер! Сдохни, мразь! Че обзываешь сейчас тоже тупица, блин? Я так-то убил его. Охранника, шлем, модификация Ахав. Ни хрена себе. И куда нам идти теперь? Сидел. Выжидал, блин, из сапру, да? Мразь. И че, нам куда идти теперь? Я ну куда-то повыше, да? Или нет? Лунная мартышка Джинглс, да нафиг мне эту мартышку надо? А, ну вот в принципе. Прям что по ком же выход? Опять баги с текстурками. Тихо-тихо. Ну, где? Мешок с удобрением. Опа, руки. Промышленный растворитель. Мне как бы не требуется вообще. Все, ядерный блок. Ядерколы тоже возьмем, все берем. Ну да, ничего существенного. Вот возьмем, все берем. Масленка, ну давай тоже возьмем. Так, нам туда, да? О, алюминька. Еще алюминька. И молоточек можно взять. Тихо-тихо. Ага. Во-во, ходит. Блин. Здорово, Прайм. Тихо-тихо. Смотри, она в голову не сдохла, блин. Тебе брони в голове шли много, а? А, да, а ну-ка разберись.
А, ты сам турелька, иди сюда. Иди сюда. Что ты, кто ты, я не знаю. Кому ты... А кому ты пришел тогда, я не понял. Ну, блин, сдохни. Нет! Дрянь. А! Я думаю, кто меня бьет? А, да какого хика ты сдох, он меня оставил на то... На странное чудище. Помощник, блин. Он еще восстановился, иди нахер. Блин, у меня же точно есть. Деактивируйте единицу от самоочижения. А, рекомендовано, то все понятно, все понятно. Блин, он сейчас взорвется. Нет, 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 нет. Взрывайся уже, мразь! Да не рядом со мной! Зараза. Ну что можно сказать, стримлю Fallout. Броня синты. Так, что взрывается-то все у меня тут вокруг? Если в двух словах, то зовут Серега. Просто стримлю Fallout. Тоже нравится. Так. Я думал, конечно, он жахнет по... с большой силой, но ладно. Не особо. Давай, давай, юй, блин. Оставил меня тут одного. Я помираю, блин. Какого хига мне бронит, фига? Такая броня робота вообще офигенная, что ли? Чё он за... Препараты. А я не пользуюсь им все равно. Вообще пофигу. А мы можем сейчас починить броню? Пойдем, можем. Если, конечно, мне позволят. Есть изоленты, ключики. Так, попробуем починить все-таки броню. Попробую. Вот извини, я вообще никак бы не особо люблю материться, но... Так, починить. Починить. Все починить. Блин, я считаю, версия недоступна, это плохо. С полуроще, ну не знаю, кто как, кто как. Стал может заменить. Так, ну все, броню починили. Так, а мы тут время полутали? Да, полутали. Так, нам, судя по всему, скорее всего, наверх, да? Я понял. Ага. Ну, тирана, ничего не даст нам 5. Сварочек на момент, что манекен стоит. Какого фига тут манекен стоит? Ей скучно одиноко было? Патрики. О, еще патрики, да? Так, вот эта дрянь мне не нравится.
тихо, тихо, на меня главное лучше не наводи. То я знаю ваши приколюхи. А это когда успел сдохнуть? Знаешь, что я здесь? Я тебя даже лицо не видел. Так, Патрике, ключ возьмем. Если бы сегодня что-то с роботами делали, либо разбирали, либо... Какой-либо, не просто здесь разбирали роботов. О! А эта дура вообще просто с пару выстрелов ушла. Так, я где-то крышки видел. Крышки. Это было сишки. Ладно. Блин, опять куча лута. Какого фига? Топливо, быстрая помощка. Не, не нафиг, не надо. Изолента, изолента. Вот изолента тоже нужна. Там клей есть. Блин, где этот выход уже? А я тебе говорю, 100% верность я выйду отсюда. Блин, опять роботы, а? У меня патриков так не, на вас не хватит уже, а? Вот. Ага, они за стеной, я понял. Алюминька. Мо, я дерзкого. Че можешь еще свистнуть, а? Больше ничего. Ну ладно. О. This is the one that ripped my head off. I demand we rip her head off. It's only fair. Кто тебе голову оторвал? И чё? Обязательно показалось, как будто я должен был свистнуть это. Все. У меня что такое? Чё она стреляет? Ха, нормально, на безгранично подоцали, у меня кончились патроны. На пушки, на которые должны они быть бесконечные, просто-напросто. На, у меня лечу патроны дофига. Так, не перезарядка. Она лечится? Кто тебе решил лечиться? Да ну нахер, у меня патоки бы скончаются. Фух. Ха. У нее Т-60, но она у нее элитная, она. Так, ладно, Тесла я забираю. Теперь у меня еще Тесла есть.
повышает энергетический урон. Ага. Ну, мы можем эти три забрать. И все. Поставлю на свою Т-60. Кстати, по весу она нас вынесет, она? Кстати, выносит. А, и давай, давай, что мы можем еще отдать, а? Особый комплект выживания. Бесконечный потенциал, бесконечный боезапас. Не вижу ни хрена бесконечный боезапас. Вообще. Да, кашку. А Кате отдадим пока. Кстати, даже у него вон зеленая голова, блин, прикольно. Так, где Тесла? Я хочу Тесла попробовать. Прицел, конечно, не очень, думаю, может он заменить. Какие-то манекены стоят. Чем манекены-то нужны, а? Для чего? А, патрики. Блин, 64 патрона всего лишь. Так, здесь явно что-то ценное. Нифига себе. Толстяк. У него толстяк у кого-то уже есть, по-моему, Пайпер, да? Пусть Пайпер у меня будет. Так, патрики. Не понял. Меч. Какая-то бензопила. Ага, и голова. Офигенно. Вот бензопилу не взял. Меч, ладно. Какой-то. Зрой Мануэль. Так, бошку возьмем. Не, ну здесь снайперка не нужна, все. А, ну вот получается выход, мы все вернулись. Так, на голову тебе дам. Че еще взял-то? А, меч. О, держи, все. Как зовут Серега? Так, и что получается? Теперь, ну, нужно возвращаться и делать тело для нашего робомозга. Блин, опять погода говно. Играешь в World of Tanks, Пук? Картошку давно забросил, Пук не играл. Не-не-не, давай, дальше продолжай, продолжай. Да быстрее, мне уже радиация не нравится. Что значит про них? Теперь у нас есть последняя игра, достаточно того, чтобы выследить механиста. У нас нет выбора, она утверждает, что без ее помощи мы не можем... Идем в комплекс. Ну и последнее. Нет, не продаю. Perfect sense that the mechanist would not only keep its location a closely guarded secret,
but would secure it against intrusion as well. I'm terribly sorry. I hadn't considered that possibility at all. I'm afraid when it comes to assisting humans, I'm not doing very well lately. Don't be ridiculous. If it wasn't for you, we couldn't have gotten this far already. That's kind of you to say. Ever since I let my friends die in that caravan, ну да, быстрее уже разговаривай. I chose the route we took the day we were attacked. Perhaps if I'd selected an alternate route, they'd still be alive. Sometimes I wish that Jackson had programmed me with my personality mode set permanently to disabled. Да, мартовский характер это о чем? Не стоит отдумать, что характер помогает тебе мыслить творчески. Именно характер для тебя уникальный, никогда не отказывайся от него, кстати, да. О, Тоша пришел. Тоша, все гораздо проще было. Я просто переустановил DLC-шку. Построить тело. Ладно, и куда пойдем мы? Строить тело. Ага, ладно. Все тоже было гораздо проще. Удачного ада? Ну, у меня ада есть, вон я с ней хожу. Сейчас будет второй, у меня будет робот спиногрыз, блин. А кто тебя знает, а? Кто тебя знает? Может, не про нее-то? О, как хорошая погода здесь. Вон, видишь, у меня пушка Тесла появилась. Конечно, патриков мало. Так, ну, Аутоматрон, да, вот придется столько потратить. А я это все собирал. Нет, тратить придется. Голова. Во. Все. Похоже, диск по гремушку. Может быть. Ну, точно, цветная просто такая. Так, ну где надо с ней поговорить? Ну правильно, я тебе бомжеское тело сделал. Какое-нибудь тело надеялось. Да, это все, что мог сделать. Я так расстаюсь нафиг. Тебе здесь никто не держит, заходи, если хочешь. Прям так ногу вышвыривать ее. Почему Дженнер готовит сделать такой несговорчивый? Сейчас мне ничего не приходит в голову. Расскажи мне все, что знаешь про механиста. A veritable genius with electronics. I'm not surprised you're interested. I've been dutifully carrying out the mechanist's instructions to help the people of the Commonwealth for quite a long time. Да, ты помогал жизни сотрудничество, что верит с трудом, ты врешь просто, что ты меня устроил, чтобы быть тебе вообще помогать людям. Что-то хорошее в этом мозгу должно было остаться. I call my primary directive the mechanist instructed me to seek out and help the people of the Commonwealth. By my calculations, the easiest way to help a human is simply to destroy it.
There's no point in prolonging a laughably fragile life. It's the most efficient way to assist them. Any other effort to help tends to result in numerous complex side effects. Так, механизм такой приказ убивать людей. Бисто не очень не помощь, что запрет, так. I don't think you understand the definition of help. Help. To give or provide what is necessary to accomplish нужды. Or to satisfy a need. I'm doing exactly as I was instructed. Assisting a human to the best of my abilities only affords a 25% survival rate. That means there's a 75% chance that despite my efforts, the human I'm assisting will die from something beyond my control. Therefore, it's better to hasten the human's death and put them out of their likely chance of misery than to deplete my limited time. It's actually quite elementary. But given your minimal intellect, I suppose you're surprised you don't understand. Можешь верить во что хочешь, просто выполни совещание и расскажи мне, как попасть в комплекс механиста. С их рода мультикас спутниковый модуль. А сейчас что спутниковым модулем пойдем, да? Вообще офигенно. А, не. Perhaps I'll remain here for a while and see how things resolve between yourself and the mechanist. Purely for my own amusement, of course. I suspect you'll have quite a tale to tell once you return. But then again, I'd be surprised if you ever return at all. Так, охотник за головой выполнил. Кстати, можешь Аду сейчас обгородить? Так, эксперт против техники, что никто не дает мне второй уровень. Взломав робота, вы можете стать его такой ваших врагов. Прикольно. Ну вот, не особо этим пользуюсь даже. Я это один из раз только взломал. По чистой случайности. Так. Прыгай с Адой. Может, роботы неправильно поняли приказ? Серегу туда по-любому вез, когда-нибудь это его рабское поселение. То, что ты чё, блин, люди свободны, работают. Эй, ну что плохо обо мне думаешь? Даже постоянно тебе модуль и все. А, последний пеленгатор, блин. Стойте. Most likely a front for a larger operation. It's time to take the offensive. Have you formulated a plan? Да, пора разобраться. I hope you're allowed the opportunity. I too am curious as to what the mechanist would have to say. Now, if you're ready, I believe you have an ну вот бас пеленгата, это придет мне, мы же к механисту. Ну да, возможно, себе не... Все забираешь, они голодают, вон еще стражников, роботов набираешь. У меня вон сын, сына, видишь, вот у меня этот сына, синт. Я вон еще синт на всех заменю. Бля, опять броня-то, что такое? Так, Ада, давай тебя поставим спутниковый модуль. Все, спутнику стоит модуль. Много у нас стоит. Ведьма, суккуб, горгона. Какого хера? А, у меня резины не хватает. Блин, срочно за резиной.
Ну правильно, еще и всех людей син заменяешь, бедный ты. Стиран, блин. Так, резиной. Нужна резина. Так. Во, гидравлическая броня, голова. Можно ее поставить? Корпус что у меня? Какой корпус у меня сейчас стоит? Говно, штурмотрон лучше. Задняя электрическая. Левая рука. Раба мозга. Не очень. Электрическая броня, гидравлическая броня. Во, ноги. У нас есть ноги. Во, смотри, какие красивые ножки. Но сразу максимальный вес минус 160 вообще. Но она будет быстрее будет бежать хотя бы. Можно гусеницы, но тоже не очень. Поясная броня. Мне нужно увеличить вес. С повышением сопротивления с уроном, повышение максимального веса и переносимой грузы. Повышение с уроном, повышение максимального... Ну, короче, это поставим. Броня. Ну, лучше электрическую, больше веса. Краска у нас пока такая же, правая рука. Рассеянный лазер, да, он мне не понравился. Шипомет, гвоздянся. Точный лазер. Прессованный урон и дальность стрельбы, сниженная скорострельность. Ненадежный гэтник лазер. Очень ненадежный. Так, получается, да, лучше точно поставить лазер. Попробуем так. А на левую руку-то что? У нас стоит клешня, да? Строить не клешню. А, мне кузнец нужен. Мне нужен кузнец. Вот, кстати, реально кузнеца выкачать, а? Нет. У меня же одна очка осталась. Или у меня нету, да? А, у меня кузнец даже первого уровня нету. Это у меня на два уровня, блин. Ну, что, пока вот такая вот, знаете, прикольно. Прикольно выглядит. Вот еще бы руки бы одинаковые. Крепит он, с кем-то болтает, ладно. Так, и где у нас задание? Ага. Офис продаж и обслуживания Робко. Вот он. Проникнут в логово механиста. Че, пойдем. Бостонский аэропорт. Дона, кстати, там не был. Надеюсь, там не до сих... потухло?
Поту дирижабль до сих пор горит. А танца я так и не нашел. Хотя на дирижабле его вообще не было. О, да ладно, тут все потухло. Типа тебе могу тут все исследовать? Наконец-то. Потом я пару раз еще поджарила немножко. Но есть по-любому ничего ценного не найду. О, а чё не сгорел? Ну там точно же ничего не будет. Кстати, было место, куда я не мог зайти, где у меня был запрет, помню. А сейчас, по-моему, нельзя. Я его даже вообще не вижу. Вообще не... Или забыл, куда идти. Ладно, не в этом суть. Я забыл посмотреть. На Теслу-то, что можно вообще поставить. А, вот, скорее всего, может быть здесь. Вот здесь, скорее всего. Ладно. Я уже в прошлый раз здесь был, полутал то, что смог. Если даже здесь больше ничего не осталось. Во, я помню это здание, помню, проходил здесь мимо, вот именно по пути в полицейский участок. Ну что, покончим с механистом. А завтра я не знаю, что будет. Либо будем проходить слишком далекая гавань, начнем, либо какую-нибудь другую игрушку поиграем. Отдохнем от Fallout'а, может быть. Посмотрим. Ну, загрузка какая-то долго. Блин, опять сработало, смотри, я вот как говорю, начинаю, да, работать. Знаешь, как, так же, как ударить почему-нибудь, тоже сработает, да? Так, что тут вообще есть? Комп рабочий, да? Рабочий. Только нафиг он нужен, да? Схема. Лучше на карту наведения. Ладно. Денежки. А, сейф! Как, я ничего не пропустил, а?
Я просто обожаю сейфы. А все ты бы говоря Дайн Лайту. Блин. Быстрее, пока ада не пошла, а то сейчас спалила бы. Пятерка не нужна. Полтинчик, масленка. Сломанный терминал. И чё он сломанный? Ага. Нормально. Заказ на ремонт 09241. А вот на этот терминал, да? Понятно. Клей. Мне клея, кстати, не хватает. Другой выход наружу, но мне он нафиг не нужен. Ключи от офиса подачи и обслуживания. Нормально. Комбинированный ключ. Ладно, потом его, может быть, еще будет разобрать его на составные. И все, больше ничего не нужно. Фига нас взломают. Ну. Блин, за дверью еще дверь. Знаете, куда-то такое секретное убежище было. Сколько дверей? Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Шесть дверей просто. За семи печатями, блин. А, типа она определяет, что пришел робот, и я на дверь. Типа своим можно. Блин, какой-то бункер реально. Блин, три огромные толстые стены двери, блин, вообще офигенно. И человек, которому уже явно ничего не поможет. Тихо, там роботы. Блин, мне шпилька сломался. Блин, что-то расчихался даже. Так, и здесь что-нибудь, да? О! Батарейка. Что за обходной путь? А-а-а! Чтобы мимо лазера пройти? Нормально. А что, ада не пришла, да? Ладно, сами повзламываем. Давно, кстати, не взломал. Ну, где? Вот это слово брать бы было бы сейчас зашибись. А, он лавит. А, число попытка восстановлено. Это надо офигенно. Не зря, можно сказать, использовал одну попытку. И все, да? Раунд. Профит. Блин. Отход. У нас не буква. Буква Д. Во. Управление дезинфекционным порталом. Дезинфекционный портал под конфликтами мешали, если любые пытки с домом чека снесения. Портал типа один строго запрещен. Стик аннулирования гарантии. Не знаю, что такое, давайте включим.
турельки. Не-не, активировать не будем нахер. Дверь. Скрыть дверь. Ха-ха, прикольно. Устроим небольшое замыкание. Этот лифт не работает. О, Ада смогла пройти. Ну. Не могу нащупать. Вот, близко же, близко. Ада. Давай. Посмотри, пожалуйста, терминал. Так, начать ручное управление. И чё? Нельзя, что ли? Я хочу быть на лифте. А, шик авторизации, блин. Придется пешком идти. Я и так не хотелось. Я тебя побью. Опа. А, давай. Убивай их всех. Я, конечно, патоков мало у меня остался. Давай, сжигай его. Молодец. Масленка возьмем. О. Еще какие-то апгрейды. Ада, нам сюда, походу. А, опять будет 100 миллионов дверей, да? Просто офигенно. Ванту за возьмем мыло. Тут с этими роботами у меня нет никаких средств. Надо выкрыть свое имущество. Все забираем. Все, что можно унести. И что-то как-то тишина. Как-то странно. Блин. Что-то мне не очень нравится, то сейчас вылезет. А, патриков нету. Чувствую, что мне сейчас плохо все закончится. Фух, Ада, молодец, просто красавица. Блин, лучше тогда вот такой пушкой. Я не попадаю.
охранники. Так, ноги охранника взяли. Только я по-любому не буду использовать такой для своего робота. Так, мы там вроде не были. Тема проблема производства. Ладно. Я думал, может было что-то взять, но нет. Блин, слишком много вещей. На каких-то весел ребят, нафиг надо. Мне очень патронов побольше. Я патриков нет. О, хорошо, возьмем прилетел, да? Я упал. Давай. Сжигай. Опа! Там такая же вторая дура. Ладно, смотри, на тебя похоже. На, включай. Так, знаете, что-нибудь отдам. Мне есть стена, это при падении... О, кстати, прикольно было бы. Ну ладно. О, еще модификация доступна. О, кстати, блин. Может было отправить ее на зону, ну ладно. Так было бы в любом случае быстрее. Мне что-то по привычке уже. Ламу угадывать? Нет. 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 Давай взломай. Hey. У тебя быстрее получится. Так, и что у нас тут было? Управлять турелями. Отключить. Которого уже нет, да? Протектроном. А, я не хочу активировать, иди нафиг. Он мне точно не нужен. Блин, мне нужны патрики, дать мне патрики. Хоть переходи, блин, на пулемет. Хотя у него урон вообще никакущий. Че это? Конто ядеркова. Тарелки возьмем. О, фиг дострадался, а? Мразь. Взял, заныкался. О, фига себе, прямо... Может, по их условиям теперь... надо обградить. Да, по-моему, так пока неплохо. У него вроде практически все есть. Алюминиевая канистра, блин, да, вообще-то такую бочку с собой взять, да? А, это мусорка, блин. Я думал, это нифига бочку все понесу. Бостон Бьюгл. И больше ничего, да?
Патрики, канистру, дальше канистру взять. Куда нам идти? А, ну нам сюда, да, получается. Блин. Нас тут ждали уже, походу. Аккумулятор, да, уж у них там свинец есть. Свинец нужен будет. О боже, кто появится, блин. Он опять с каким-то пушкин там, а? Ада, давай. Здорово, Дунки. Сдох, брать. Ада, ты чё? Ты живая? На, подлечись. А то я сейчас один точно не протяну. Ну, давай. Он опять вырубился, да ну нахер. На, лови грена, блин. На, лови еще. Че, нравится, да? Да, ты откуда пился мелкий, блин? На. Вообще бы наглели, а? Так, под парки дробовика. Гидравлическая броня. А, у меня была, я все равно сейчас взял, да? Так, я вам просто сидел, да? Слишком много еще. Офигенно, блин. Ну что могу тебе еще отдать-то? Можешь кинуть мины, дать и мины дам. Мне сони не нужны. Взрыватель, звоню взрывчатка. А, пока мы так походим. Блин, походу тебе Ада там застрял, да? Сейчас мы выпустим. Эть! Меня сейчас его не расключил только что. Да, помнишь, масленка, блин, много еще, а? Заколебали. У вас слишком много вещей, да вообще пофигу. Так, мне не нужно. Это нужно. Деревянный кубик. О, даже не пригодился бы, да? Опять давай я взламываю кучу дверей. Секретного убежища идем. В
Вордели, да, в законе прям. Так, а нам туда не спуститься, блин. С обходным путем идти. Следующая дверь. Нахера стук двери? Вообще непонятно. О, ядеркова. А чем надо лучше остальных, например, компонентов? Может... Блин. А ще пофигу, что хочешь сказать? Вот. На нем можно регулировать вес, что очень хорошо. Других вес не отрегулируешь. Ты не знаешь, сколько можешь еще отдать своим спутником вещей. Блин, где нафиг ультрабодный какой-то. Сейчас тебе плохо будет? Да, я мне нормально. На Тесла тебе, как я Тесла. Бля, она в меня целила за... Я думал в нее. Блин. Вот накаркал, да, по-любому тон кип. Сейчас тебе плохо будет. И насколько я откатился? По-моему, намного. Это перк на подсветку предметов. Именно тех, которые мне нужны. Компоненты, которые находятся именно в тех или иных деталях, они подсвечиваются. Микроскоп, там несколько компонентов, которые нужны. Блин, сейчас опять с этим драться, да? Не хочу я опять с ним, не хочу. Не понимаю, почему пулемет такая низкий урон. Комплект выживания. Охраняйся почаще. Угу, конечно. Гаусс на дальней дистанции есть только эффективен. Вот возьмем Гаусс. Пытаться буду шмалять с дальней дистанции. Это барахло я взял. Лампу фига. Да вообще он не конусь. О, отверточка. И болт. Прям болт на меня клал, да? А, сейчас опять будет сраный робот. Идите нахер. Я ныкаюсь. Просто ныкаюсь. Может, гранаты нафиг закидать? Ну где мне гранки? А, импульсная. Давайте импульсная. Лови, мразь.
И это лови. И это лови. Ну ты опять сдохла, а? На. На. На еще. Так есть. Какой хер он ожил? На, дрянь. Ада, вставай. Сегодня куски брони появились, нифига себе, да? Как будто броня самовосстанавливается. Так, и здесь я что-то брал. Да. Мигрантки были, патрики. Так, мысленка. Вот и дверь. Опять он прохло собирает, блин. Патрики, да? Давай взламывай чё. Мощный магнит. Кстати, он не забирал в прошлый раз. Опять дверь. Плохо, что в костюме больше очков тратится действий. Без костюма они гораздо больше тратятся. С перевесом. Пайд здесь не допечаталось. Так, здесь у нас ядеркол, я помню. Ну, блин, же легко. Во. Ядреницу. Во-во, тут дура, блин. За которую я в прошлый раз сдох. Ада, ты где? Блин, ты... Ну, какую фиг ты сделаешь? Hey, куда иди? Давайте отдам что-нибудь. Я перевес. Я в штоке даю все, что можно. 18, кстати, можно ставить эксперимент. Гвоздомет. Особый комплект выживания. Карабин, спаситель. Ты даже не знаю, что дать. У меня из хлама много весит. У меня 14 военных электросхем. Куда мне столько? Давай, Ада, иди танкуй. О, пришла, дура.
Надо быстро ее уничтожить. Вы просто быстрее справились. Так, кислинка, масленка. Все, что душе угодно, да? А тут что-то радиация зашкаливает. Ток. Ничего нету? Блин, жал. А так хотелось. О, я не батарея. Какого хера ты проснулся? Еду спать обратно. О, броню можно, кстати, починить. Нафиг надо. Вот пока еще целая. Тихо, тихо. Так, ты можешь полутать? Нельзя. О, нас там ждет уже один. Давай, да беги, убиваю. Какого фига проснулся? Лежать. Вот опять дрянь. Чуть-чуть меня не выстрелил, а? Так, может пока на плазму перейти? Где у меня тут плазма? У меня патроков на ней больше. Ну, с ней стоять, то у ближнего будет не очень. Фон радиации здесь. Блин, это дофига уже, что масленки по-любому. Блин, почти во всем ящике все, что мне нужно. Надо прокачать спек, чтобы шпильки меня не ломать. Ходи сюда шпилька, все продать нахрен. Руководство. Вентилятор. Режим верстак. Можешь не потратить на апгрейд уже. О, мне, кстати, не хватает деталек, да? Блин. На 5.56, а у меня сейчас на 5, да? Сколько деталек потратится? Дофига, кстати, деталек тратится. 5.56. А у меня сейчас на 5 чисто. И дофига там патрона, да? Не, конечно, могу там вернуться надо. Казин вот такой. Это топовая. Что-то рефлекс. Мне бы другой по типу аре там. Йо. И он тэч вроде как-то. Такое сделаю. Что на дальней дистанции нафиг его использовать.
алюминия не хватает теперь, зашибись. Карабин Гаусса. Прицел. На него вообще вот прицел разведчика поставить нафиг. Глушитель, компенсатор, блин. Наркоманы делали. Лучше на снайперский ствол. Один алюминий, просто один алюминий. А почему нельзя построить? Вообще наглость. Так, и где? Во, высокофокусирующее устройство. Вам пока так и оставим. Блин. Иди нафиг. Так, а что там говорил, я забыл. Во. Блин, нафиг я просто точку поставлю. Он слишком темно ярко светит, а? Просто мешай, надо просто точку сделать нахер. Раз еще лишний потратить детали. Ну, какой ужасный прицел, я вот тоже, блин, ужаснулся. Я думаю, не такой яркий будет, там на тебя вообще какой-то яркий. Ладно, точка еще как-то терпима. О, как пулемет хоть стрелять теперь. Вот же кнопка. Ада, извини, я уезжаю. Странно, у меня карабин газ, урон 230, я купил в Добросе. А, ты у меня спрашиваешь, что ты купил Добросест? Я как бы... Не знаю, где ты покупала. У меня Гаусс вообще с Придвина, я оттуда его стырил, когда пришел его уничтожать. У меня даже не прокачанный, у меня стоковый, можно сказать. Оп, прибежал каким-то фигом, да? Прям магия. В точке хоть по бокам видно, а так вообще все закрашено, ну да. Не, может на улице будет лучше видно. Потому что здесь как темно, может поэтому так и ярко горит. Кстати, что по весу-то? Кстати, неплохо я там скинул-то вес с этими деталями. По сути, вон, мы недалеко. Вот он где-то там. А мы ходим в обход. Это эпическое открывание двери, блин. О, еще алюминька. Бери, блин. Сохранись, блин, кстати. Ну давай сохранюсь, всякий пожалуй. Кто его знает. Только опять... Вдруг куда-то не возьмись, вылезет какое-то чудо, блин.
победил мастер терминал, не надо мне он. Как тюрьма. Ох, гуль. Сны мертвые. Ну так, Серега, ты по короткому пути не ходишь, только либо во вход, либо по другому пути. Отвертка у него была, отвертка. Мертвый. Дикий гуль. О-о-о! Смотри, живой, блин, притворяется. Не хочу патоки тратить, снял. Ада сама все сделает. Просто плюнул на него. А чё у него было? Крышка, патрон. Вот такая. Все. Иди, какой бродяга. Чуть не работал, походу. Терминал не работающий. А тут что за терминал? Ох, поднос. Подопытные. Нифига там фото. Спецэффекты, блин. Что она делает? Ой, Ада, извини. Кажется, я без тебя уеду. А я... Ну да, я на термостоке режиме, я сижу, жгую с отверткой, явно кто-то хотел на первый посадить, блин. О, я приехал. О, все, радиация ушла. Нифига, вы посмотрите. Это же мозги. Человеческие мозги. Скальпель, ножницы. Они... А при чем кого смерти тут? Бросай, пацаны, да она, блин, не знаю, где шастает. Я, конечно, не знаю, что они тут творили, что за эксперименты. Вот, кстати. Это гули. Они прям на ними эксперименты что проводили. А тут, скорее всего, как я понял, да, как я понял. Они тут извлекали мозг, сейчас хотел, они прям клали там, что-то делали, сверлили, что. И мозг просто через, скорее всего, вот через отверстие просто и в колбу. По-любому так было. Мозги. Нужно больше мозгов, да? Чем бы зомби не хватало, да, еще? Хотели взять как-то смерти своего, что ли? Казнить? Посмотрим.
Так, ножницы. Вот тут тоже непонятно, что за эксперимент. Они, походу, что его колу шли. Взрывали, я не понял. Так, мы там были, нам сюда. Угу. Кинетический робомост, он что-то катается. Что они там делают? Меня стреляют. Во! Вот я понимаю. Пулемет так пулемет. А не то, что у меня было какое-то барахло, которое подобрал, блин. Так, здесь силу брони могу апгрейдить, да? Там у нас помещение, потом туда посмотрим. Ну, похоже, блин. Стоп. Это похоже на морг. Вот, трупы есть прям. Вот трупы лежат вот этих контейнеров, блин. А потом их сжигают там в печи. Но я помню, что робомозг тут делали. Человеческие мозги извлекали. А тела просто сжигали нафиг. Пароль медицинского терминала и инвентаря. Мозг, голова. А ничего, что я хочу вот гэтлинг, например. Нет, мне будет вот тут голову, а я хочу гэтлинг. Поставить вот на аду мою. Что они тут, что-нибудь есть? Канистры, ладно. И все. Статус партии. Что за партия вообще? А в пятой партии что было? А, они не завершили. Пятую партию не завершили, то есть... Блин, дверь не открыла. Это посмотрел, но дверь я забыл открыть. А, вот здесь они уже ставили готовые мозги, блин, в тело робота. Есть что-нибудь? Нет, ладно. Но мозг подержится в жестком состоянии. Интересно, личность-то человека сохраняется или нет? И личность тоже удаляется. О, еще дверь. Опять типичка открывание дверей. Ну да ладно. Мы пришли. Вот он. Стоп, моего царства террора. Механизм нужно прекратить. Да заткнись ты уже, давай сразимся. Ха, нормально. Он какой-то недоразумение. Может, мы с тобой просто поговорим? Но я тоже думаю об этом.
Не-не-не, да, договоримся. Блин. Блин. Походу, мне просто линять. Какую трольку, вы чё? Блин, что-то походу жарко. Может сохраниться? Где кто? Или робот, блин. ХП мало. Нет, патоков тоже мало. Ада, давай, вставай. Блин. Это начнется веселье, блин, да? Ага. С тобой лично, блин, ага, где? Ой, иди нафиг. А, да уничтожил. Мне кажется, паток не хватит, у меня нету, блин. Только взрыв. А, да живи. Он пропал вниз куда-то. Блин, кто там с Тесла играет? Или бот, блин, и нафиг отсюда. У меня патрик кончается. А, опять мудак. Кстати, что у элитки? Блин, элитка улетела. Перчатка когтя смерти, ватс улучшения. Ладно, возьмем. Нет такого. Все взрывается. А! Не нафиг. Ада! Я пугаю меня такая. Еще идут.
Иди нафиг. Тоже не нафиг. Блин, нафиг. Ван, давай. Быстрее. Все, проводы отрубили снайпер. Топливо, ну, вообще казнаки разжибаюсь. Не знаю, они весили очень много. Во, у меня уже вес не хранит. Я не злодей. Гвозди, откуда, кстати, гвозди? Так, ну поговорим с тобой, давай. А я в маске все равно. Ты девушка? The Mechanist was just an easy way for me to help the Commonwealth. But all my technical knowledge and all of these resources, and I still failed. How does the Commonwealth have any hope against people like you? Hey, I'm not the enemy. I'm the one trying to protect the Commonwealth against your robots. They have taken innocent lives. My friends, they were simple traitors. All dead at the hands of your robots. That can't be right. Explain yourself. Как ты можешь знать, что они идут? Ты же наверняка за ними как-то следишь. Ты облажался, мне удалось выяснить правду у одного из твоих робомозгов. Не думаешь, что спасать людей, убивая их. Против приказ мне это подтвердит твой же робомозг, а не спасать людей, убивая их. They're misinterpreting orders. Your own robo-brain said as much. They're saving people by killing them. Saving by killing? No, it's the logic. It's there. I can see it now. I was hoping it was the robo-brains, an issue with their memory wipes. But you're right. Their primary directive was flawed. The robo-brains require memory wipes? Yes, the human brain has a way of rewiring itself. If not properly maintained, it can corrupt. Но ты мне стирает личность в их память всю. Угу, слишком мягко сам, они же машины для убийств. Is that even ethical? Not only are you using human brains, but you're wiping them too? Why waste a resource that someone died for? Yes, it's a skewed outlook, but it gives that life meaning. Potentially, over 200 years in preservation may have made them more susceptible to corruption. That sounds like a serious flaw, and a dangerous one at that. It is, but the process is thorough. They're wiped after each mission. I found it's best not to let them recall what they've been through. Now you know the truth. Your robots are dangerous. They had to be stopped. The hero unknowingly became the villain. I wanted to help. Она раскрыла страшную правду. And robots are all I know. I found this place and figured I could finally do my part. I accept full responsibility. I can't take back what I've done or even atone for it. But this doesn't have to end. Да, неожиданно. Чем ты можешь сказать? Тебе сдался механизм. Ты помрешь, если говоришь правду, ты проще. Дорого пошел с людям. I'm not here to kill you, only to get you and
done. Consider it done. And you won't regret this. I promise. None of the Commonwealth will. Here, take this. It's the password to the mainframe. You can use it to shut down the security protocols. I'd rather this place be in your hands now. Взять комплекс под контроль. Ну, пошли. Так, пусти меня. Труба мозга сидят. Подключенные. Ой. Я забыл про это место. Вот ты глюк, который вспомнил. Придется подходу откатываться. Что здесь на мертвом завис? Да. Ты главное не забывайте про него. Сейчас я все буду перестреляем, диалоги пропустим. Только нам бы не забыть сохраниться перед ней, так что главное напомните потом сохраниться. Где дырень? А, это не. Пули с пулеметами сложнее. Ой, лучше не напоминай мне об этом. Даже еще Лидка не появилась. Где твой робот? Давай. Давай, о! Нафиг. Нафиг. Ладно, думаю, смотри, с ними разберешься. Иди нафиг, нафиг. Да где-то дрянь. Дуэль бот, иди нафиг. Смотрите, здесь два дуэль бота, блин. Только мой лучше все равно. О, у него какая-то пушка. Нахер. О, нет. Critical power failure.
Ну, где ты? Я же вижу, что поднимаешься. Он что, сдох по пути, что? А, с другой стороны пришел. Лучше за катки не попасть. На. Это какого фига несу? Чего не взрывается? У меня ж, по-моему, даже элитка не появилась. Ладно, ты пока воюй, я, блин. А, да я в тебя стреляю. Все, вроде все, да? И отключаются. Ну давай, иди сюда. Я пока ты полутаю тут. Так, это было. Так, все, сохранимся здесь. Ультработ. Давай, вылазь. Че за херня, вон, так что мусор. Это было. Я случайно нажал выстрелить. Я не хотел. Что про броню робота написали? Более тяжелые, кстати. У меня от бронероботов нет только шлемака, по сути. Сейчас главное не нажимать несколько раз на кнопку. Я не специально, ты чё? Блин, ну давай. The mechanist was just an easy way to put all my tech. О, пропускаем, пропускаем. Hey, I'm not the enemy. They have taken innocent lives. Да, да. Can't. They're missing. Saving. No. I was. Now you know. The hero I want. I accept. Right. But I'm not here to kill. Done. Было, было, было. Here. Sure. You can use. Так, на этом моменте мы сохраняемся. Я выхожу с брони. Вот тут аккуратно надо подойти, аккуратно. Потому что из-за того, что вот здесь, вот херня стоит, нельзя подойти. Я еще вот так подойду, вот прям ровненько. Зараза, блин. Сейчас... На этом моменте просто долго, блин, надо возиться. Может быть, а может и нет. Вот она деликатно подойти к этой ситуации. Может, вот так тогда? Потому что вот здесь какая-то пустота. Вот прям видно. Здесь, вот здесь...
А, нет, здесь то же самое. Вот прям ровненько как-то подойти вот так. Блин, нафиг. Да я вылез из костюма, ты видел же. Можешь в костюме вообще подойти, ну-ка, давай в костюме. Давай сейчас запрыгну туда, может, получится. Ну, как я обожаю этот баг, а? Тут вот так ровненько, ровненько, прям по центру. Но он не может, блин. Скотина. Что за херня, а? Вот если я вот так прям вот так стану. Да неужели, блин? Я прям в шоке. Сразу заработали робот. Ты решишь, скажи, что мне захотелось пощадить ее. Ах ты читер, нет, это ловкость рук и никакого мошенничества. Все на логике. The robo-brains were responsible. It was their twisted logic that started all this. A biological wild card. The unknowns are vast. She had to know the risk she was taking by creating them. Many good people endured suffering and death because of the mechanist. It's a shame a mind as brilliant as hers allowed such atrocities to be committed. She's good at heart. She made a mistake. A big one. She'll live with that guilt. I believe I have a certain understanding when it comes to guilt. While it's not the justice I had hoped for, it will suffice. Still, I now know that the death of my friends has brought about a safer commonwealth. Had the mechanist's robots remained unchecked, I'm certain that damage would have been extensive, halting, if not reversing, any progress that has been made here. With this knowledge, I am finally registering feelings of satisfaction and accomplishment. And I have you to thank for it. Да, порядка выполнено. Oh, I have time for that quick chat now. Да-да. Sure. Go ahead. Oh, good. Так, что не подвисает, смотрю, он у меня. Ну, как Галена. Да, вроде нормально все идет. Может, у меня так. I just wanted to say I'm really happy, thankful that you've let me stick around here. And in order to show you that I'm done with the past, I want you to have this as a sort of promise, I guess. It's the mechanist suit I made. А, броня механиста. Ладно. I don't want it. You keep it. No, really. I insist. I can't have it anymore. Just toss it if you want. I don't care. As long as... Что ж ты за садозе, почему у него лицо из решетки с вентилятором? А что, нормально, лицо защитил? There are still robots out there. Lots of them. My communications are down, and I can't call them back. But I can tell you where they are, if you're interested. Robots are out there. Quite a few. There's a lot of ground to cover on the Commonwealth, so there's kind of a whole bunch out there. Кс-
Кстати, а ну-ка, что у нее есть? Кстати, у него дофига что есть. А, вот она нас хотела нас убить в прошлый раз, я помню. Элитно, ничего нету. Броня, естественно. Зато у нее есть детальки. Сейчас посмотрю, у меня что-то трансляция подвисает. Может, это мой чатик. О, сейчас через ноутбук по-другому Wi-Fi подключил, блин. Что-то с моим не хочет. Самое главное, что трансляция не вылетит, это хорошо. Так, что я хотел? Я хотел Аду посмотреть, что можно с ней сделать. Так, Ада, да. Смотрим. Особо модификации у нас ничего. Никакого спутникового модуля. Голова топовая, гидравлическая, корпус у нас штурмтрон, он нормальный, перилитрическая, задняя тоже модуль хакера, не знаю, чуть-чуть поле регенерации, прикольно. Охранника. Хаба мозга. Ну-ка, попробуем пока охранника. Что-то не нравится. Штурмтрона, вот у него есть броня, вот, электрическая, гидравлическая. Кстати, гидравлическая, мы просто можем электрическую. Повышенный урон ближнего боя. Повышенный энергетический урон и урон ближнего, потому что энергии электрическую. Нафиг делать. Клешня. А, мне нужна наука, да, получается. У меня даже оптического волокна-то нет. Пули взрываются, пропадая, нанося урон по площади. Мало надежность. При себе это оружие может выйти из строя. Блин, прикольно. Миниган. Просто есть. Какие-то мед. Ужас. Но у меня нет, блин. Электрический. Это как у меня, короче. Вот есть... Тесла пушка, вот такая же. Гамма. Пиломол, нифига себе, шишки баб. Но если надо думать, одну на ближний поставить бой, другую на дальний бой. Но у меня нет пока еще деталей даже. Броня для кисти, кстати, можно сделать. А, гидравлическая броня, левая кисть. Не, пока на руку. Где он же красивый робот, это симметрично. О, электрическая.
точно лазер, пока у нас здесь будет, да? А, вот такие ноги вообще был офигенный огонь. Не, я только из своего делать. Здесь у нас топовая, топовая. Краска почему только одна. А, не, фига же. О, будет красный у нас. Ага, у нас топовая, да? О, да. А, ну да, у меня сейчас обе ноги теперь надо симметричные, я же, по-моему, забыл в прошлый раз, да, сделать их. Вот. А где выход наружу? Вообще на поверхность. Возможно, вот он выход, да? А, нет. Крышка на контуре холодогена. Слишком много сейчас, спасибо. А выход, возможно, там или нет? Откуда я пришел вообще? Где выход? Я заблудился. А, во, можно наверху. Скорее здесь. Во. Вот выход короткий. У нас же, помните, заблокированы были. Мы шли по разным окольным путям. Я винт не взял, как я мог. Че это... А, не помню, че это... От швабры светится, блин. Что за херня? Так, помню, убивали мы, блин. Надо. Что еще дать тебе? А, мне... Она только каску мне дала, мне свою, все. О, да нет места, блин. Что же делать, что же делать? Надо что-то выбросить. Что у нас дофига? Не, свинец нужен нафиг. Микроскоп один можно выбросить. Все, больше ничего не берем. И пешочку на поверхности. Хотя должен был быть, наверное, по-любому короткий путь, да? А не такой длинный. О, от радиации спавились. Ядер кола. У нас много вещей, спасибо большое. Не хотел брать, да, но пришлось. И еще у меня один микроскоп. О, тут можно вон отсюда выйти. Точно ключ есть наружу.
Ну что, первую сушку мы выполнили? Завтра я не знаю, подумаем, либо далеко гань, либо какой-нибудь во что-нибудь другое поиграем. Посмотрим еще. Ну, а на сегодня уже все. Всем хорошего настроения. И всем пока-пока. Не забываем про розыгрыш. Ссылка в описании. Блин, спасибо. Вообще отличная погода, блин. Что, всем пока-пока.